Как не стать жертвой мошенников, заказывая ремонтные работы по интернету? Переложить паркет. Цена стоит такая, что вообще-то можно новый за эти деньги положить. Уменьшить смету в несколько раз Пора вмешаться. Время пошло. и сделать классический ремонт для оперного певца. Красота! Лучше один раз увидеть, чем 100 раз услышать. Антракт! Ремонт по-честному в субботу в 10:45 на РЕН-ТВ.